таких печальных моментов такие в нашей жизни. Вот этот парень вместе с нами был. Мы с Белой Церкви были на Майдане трое с суток, двое с половиной суток. Вместе с нами он приехал пол четвертого утра, их было четыре человека. С, с это, Матюшей, Стружок и еще двое ребят. Один был с Ливаневского, вот то, что он, Васильцев, и из Крытого рынка. И буквально началось, когда эта заваруха началась, его в затылок в затылок ему выстрелили убили его осталось двое детей столь печально такие такие люди у нас гибнут я просто не накажу слов честно вам скажу что я не я, я, я не могу вы, выдержать все это слава Слава! Слава! Слава!